Всем привет! С вами отделочная компания Максдар. Меня зовут Валерия, и сегодня мы с вами находимся на одном из наших объектов, который подходит к завершению. В данной квартире ремонт получился полностью удаленным, потому что заказчики живут на севере нашей страны, а дизайнер и строители, соответственно, мы уже здесь воплощали все задумки. В этой квартире ремонт начался с демонтажа всей стяжки, демонтажа всей штукатурки, потому что то, что было сдано застройщиком, было отвратительного качества. Здесь у нас есть коллектор на отопление, коллектор на водоснабжение. На стенах у нас обои и местами декоративная штукатурка. Ждем еще немного мебели, зеркал, и можно переезжать в эту квартиру.